Что-то не так? Нет, все нормально, просто в горле першит. Я могу ехать помедленнее. Нет, что вы, все хорошо. Вам, может быть, дует? Нет, Могу окно закрыть? нет, правда, все нормально, спасибо. Тогда хули ты кашляешь? Я... Ты что, думаешь, мне это нравится? Простите. Нравится слушать вот эту хуйню? Пошел нахуй отсюда. Пошел нахуй из машины. Можете хотя бы остановить? Нет. Извините.